Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Добрый день, дорогие мои! Вы на канале Приют Ангела. С вами Народный Батюшка. Мира, добра и радости вам в дом. Не оставляет меня равнодушным судьба Чихачева. Ко мне обращаются с вопросами по Чихачева, где, как я вам утверждаю, служил святой схиархимандрит Ионикий, и ушедший от нас не так давно он оставил свою обитель без попечения, как некоторым кажется. И в обители идут определенные, значит, кипения. Одни считают, что нужно продолжать ездить, и возят, теперь возят паломников, которые к могилке отца Ионикия приезжают, на кладбище там еще, считается, лежат святые, в храм, и богослужение продолжается. Ну, в общем, там как бы служба идет. А другие считают, что не надо больше в Чихачево ездить, если там отца Ионикия нет. И поэтому вот это кипение, вот это разногласие доходит до меня, потому что обращаются те и другие. Одни обращаются, что: отец Михаил, почему вы не вступитесь за Чихачева, почему вы не приедете и с паломниками и не скажете слово о том, что это нужно делать, то, что делает. Ко мне обратилась одна паломническая служба, что: батюшка, давай мы заедем, возьмем, ты с нами съездишь и скажешь, что дальше нам делать, как дальше жить. Но в это же время я вижу, что есть каналы Чихачева, где его кто-то ведут. Там рассказывают, как жизнь Чихачева идет и как она была, потому что там больше воспоминаний происходит. И оттуда тоже идут вопросы, а что делать, ездить ли нам в Чихачево. И вот буквально недавно, у меня он написано 10 часов назад, я ответил на один из таких вопросов, где опять речь про Чихачева, и спрашивает одна меня: отец Михаил, на моем ролике про Чихачева, а нужно ли туда сейчас ездить? И я, послушав ее, сказал, что нет, не рекомендую, не ездите. Конечно, это относилось именно к ней в это время. Но пришел Михаил Смирнов и написал: сам батюшка Ионикий говорил, что Чихачево – место силы, там много святых, которые не оставят тех, кто туда приезжает. Конечно, с уважением к вам, отец Михаил. Вот, Михаил, я благодарю тебя за такое уважение, но я так понимаю, что все равно ты написал этот комментарий против моей рекомендации этой женщины туда не ездить. Вот. Поэтому я выступил. Смотрите, я ниже написал такой текст. Туда ехали в большинстве... Ой, ошибка появилась. Туда ехали в большинстве бешеные или любопытные. Они не способны самостоятельно стоять перед Богом и святыми. Им всегда нужен предстоятель, который организует их и представит себя за них перед святыми и Господом. Отец Ионикий и был таким предстоятелем. Сейчас в Чихачево такого нет. В то, что теперь отец Ионикий на небе, их предстоятель, они не верят и поклоняются могилке, храму и дорогим святыням, которые там есть. Понимание небесного Чихачева с его предстоятелями еще не сложилось, и сложить его некому, поэтому идут наивные воспоминания и впечатления, полученные когда-то больными, бешеными, давайте прямо так скажем, бешеными людьми. Много в этом чуши, которые он по своему состоянию теперь несут. Не вижу ни одного, кто бы вообще понимал, кем был отец и чем он занимался. Поэтому происходит подражательство, раздробление сути, внедрение больного почитания. Все это
очистится, когда этих больных там не будет. Моисей 40 лет водил свой народ по пустыне, чтобы очистили это от языческого взгляда. В РПЦ 70 лет срок для определения святости. Сейчас приезжающие могут получить переселение бесов из бешеных, находящихся или приехавших в Чихачево, так как никто этими бесами там сейчас не управляет и не сдерживает их. Это как ехать в место, зараженное чумой, помни, что здесь когда-то жил врач. Не советую. Обращайтесь к отцу Ионикию. Он же святой, он разговаривает с вами может. Лично я с ним разговариваю, и он очень недоволен тем, что происходит в Чихачево. Я так и сказал, все это он мне сказал. Аминь. А Дух Святой, почивающим на местах, сам Дух и владеет. То есть вот утверждение, что тут сказал отец Ионикий, сила, и она будет, и все святые, и они будут помогать, и так и будет. Ничего подобного. Ни отец Ионикий, ни патриарх, никто ни святый не распоряжается Духом Святым. Это как Господь решит. Решит, что нету там силы, или там нет праведности, или того, что нужно для того, чтобы здесь Дух был, и не будет там никакого Духа. Это я вам уже текст комментирую. Не батюшка ему хозяин. Сейчас его в Чихачево нет. Я считаю, что там сейчас Дух Святаго как целостного образа Чихачева, который я вам когда-то рассказывал, приснился одному моему знакомому в Москве. Он мне позвонил и говорит: отец Михаил, такой вот мне приснился храм на горе, значит, над ним такой купол, и бесы летят вот так и стучатся, проникнуть хотят, и никак в него проникнуть не могут. Я ему говорю: приезжай, я тебе покажу этот храм. Я сразу понял, что это Чихачево. Это было лет 25, наверное, назад. И вот мы приехали, я его повез туда, не было никакой асфальтной дороги, через мостик дырявый такой переезжаем в горку раз, а тут не было леса еще, были поля в стороне, ну, с одной стороны подальше лес, здесь поле, чистота, и там вдали этот храм. И он говорит: о, это же он, вот над ним купол. Так вот этот купол, дорогие мои, был молитвенный купол. Молитвенный, просто так вот он, этот купол, там не происходит ни над кем и ни над чем. Это отец Ионикий этот купол своей молитвенностью и создал. И молитвенностью тем, кто к нему ездил. Еще раз повторяю, я служил с ним, и он мне объяснял, что здесь делается. Я с отцом Германом Чесноковым был знаком, я с ним разговаривал, что это делается, но самое главное, мне отец Наум объяснял и посылал меня, и со мной народ в Чихачево посылал, и поклон отцу Ионикию передавал, и обратно в ту сторону, и сам меня учил, чтобы я все это освоил, и я даже тоже отчитками занимался. Так вот, как создается вот это купол или молитвенность, давайте скажем так, и вообще, что там делалось, давайте я вам поясню немножечко. И главное действие, которое в Чихачево осуществлялось, это коллективная молитва. Коллективная молитва, которую батюшка вот своей волей, своей силой, своей духовностью мог создать из людей, которые реально с бесами внутри. Ведь бесы не от батюшкиных молитв убегали там из этих бешеных, а от молитв этих бешеных о себе и участие в молитвах этих бешеных. Когда я видел, что там совсем человек такого слабого ума произносит «Господи помилуй», я понимал, что вот то, что сделал с ним отец Ионикий, это чудо, поскольку приводили этого в храм к другим священникам, а он там не молится, ничего не хочет. То есть вот сила-то отца Ионикия заключалась в том, что он вот этих, которые не могут стоять в храмах, которые скандалят в домах, которые
еще и плюются на тех, кто крестится, молится, на иконы бросаются, если к ним эти иконы подносят и все остальное. Вдруг у него становились смирными и участвовали в коллективной молитве. Молитве. Вот ведь в чем основное чудо отца Ионикия. Он мог вот так сплотить и всех заставить, я бы так сказал, молиться. Вот в этом. Когда он произносил какие-то молитвы, то, ну, те, кто служил, служители знают, что должны были и эти молитвы читать еще те, кто служит вместе с ним. Но при этом, еще раз повторяю, это обычные молитвы, которые у нас во всех канонах там о здравии, освобождении от бесов, так далее. Он ничего не придумывал сам. Это должен делать каждый священник на самом деле, потому что это в обычных молитвословах находится. Не все за это берутся. И поэтому здесь еще раз слава вот силе и воле отца Ионикия, потому что он за это брался. Но мы-то знаем, что вся сила, воля от Бога, то есть Господь ему даровал такие возможности, и поэтому вот то, что с ним происходило, это воля Божья, и это проявление Бога через него, а не он как Бог тут, который вот только вспомни, как он тебя встретил, как он тебе улыбнулся, как он тебе... И знаете, вот в этих воспоминаниях, я даже там написал в одном месте, где уж вообще у меня все это, то есть в этих воспоминаниях больных людей. Вот что может сказать человек, побывавший в психушке, о своих врачах? Попробуйте, выясните, как он там с ними и что он там. Нет, ну, большинство, конечно, жалуется, все остальное. На отца Ионикий тоже многие жаловались такие, когда вдруг им оказывалось, что они вдруг осознали, что где-то они в каком-то непонятном месте. Ну, конечно, много борьбы против него было. Естественно, те, кто вот не хотел такого изгнания, некоторым вот эти бешеные очень нужны, потому что ими можно управлять, ими можно прикрываться. Ну, в общем, куда хочешь можно этих больных использовать. Так вот, я считаю, что сейчас, во-первых, там остался этот дух больных, во-вторых, продолжают приезжать эти больные. Вот, а в больные он записывал любопытных. То есть те, кто из любопытства приезжал, он также их считал, что они как пылесосы этих бесов, которых изгоняли из бешеных, собирали. Я вам говорю, что он однажды мне говорит, глядя на автобус, стоим здесь у его домика, а они там в автобус грузятся, говорит, ну надо же, приехал один бешеный и 39 любопытных, а уезжают один свободный и 39 бешеных. Вот как он на самом деле любопытных оценивал. Если ты едешь, действительно, я там помолюсь, и из меня уйдет бес, или десятки бесов, может быть много, как легион, как там называется, это одно. А когда ты едешь посмотреть, ой, какой там чудесный батюшка, ой, что он там творит, ой, какие там вот эти. Вот я-то последние разы был, где батюшка уже не выходил, служил по динамику, можно сказать, по микрофону. Там уже только дух его, вот этот святой, все держал. Но ведь сколько под это тех, кто приезжали, ну, там мне служат, ну, там микрофон, ну, вот их уже другие бесы заразили, бесы осуждающие и все такое. К большому моему сожалению, я предполагаю, что все сейчас такие, как клеветнические, так и какие-то ему якобы принадлежащие слова выдумывают. Придумают еще и какие-то, на мой взгляд, враги. И Чихачёва, и отца Ионикия. Тут опять читаю. Вот батюшка сочинил тропарь против жидовствующих, и вот он его все время
пел этот тропарь против жидовствующих. Ну, во-первых, слушайте, во-первых, надо понимать, кто такие жидовствующие. И вот это было написано так как бы против вот евреев, на самом деле жидовствующие. Это в нашей церкви люди существующие, это священники, ересь жидовствующих. Она у нас с 16 века существует, и она не обязательно к евреям, как говорится, относится. Но я ни разу не слышал у него этого тропаря. Ну вот как так? Вот люди как бы слышали, он все время их пел, а я здесь 18 лет отслужил. Мы с ним с 93 года до 2009-10 меня сняли сан. Вот, ну, не сняли сан, они не смогли снять сан. Они выпустили указы, что надо снять сан, а патриарх так сан с меня и не снял. Указа о снятии сана с меня нет. Вот это то, что я обсуждал и с отцом Наумом, и с отцом Ионикием. И самое-то для меня интересное было, что они одинаково отреагировали на то, что, значит, церковь мне запретила служение. Я приехал к отцу Науму, который до этого, там был такой один инцидент с очень серьезной, можно так сказать, группировкой в церкви у нас принадлежащей. Значит, и я говорю: батюшка, вот так случилось. Он такой говорит: о, слава богу, не убили. Держись сколько можешь. А там действительно того, кто первый открыл эту, вот эту грех, этот такой, значит, нарушение, убили. Он объявил, на следующий день нашли. Ну, сказали, упал. Наверное, пьяный, голову расшиб, голова разбитая. Ну, тогда было достаточно часто и такое это. Так вот, первый раз он мне говорит: ну, слава богу, не убили, держись сколько можешь. Вот. Я 8 лет прослужил после того, как отец Зосима, секретарь епархии, мне после этого инцидента в храме прямо в Иваново, в Архиерейском, подошел и сказал: отец Михаил, мы тебя все равно выгоним. Вот, вот я эти слова батюшке передал, а говорит: ну хорошо, что не убили. Вот. И то же самое отец Аникий. Я к нему приехал, говорю: все, батюшка. Ну, он знал, что идут вот эти все у меня суды и все остальное. Я говорю: все, батюшка, меня запретили. Он говорит: ну, слава богу, освободился. То же самое сказал я ему, когда на него все это вышло, но он тогда, я хотел увидеть, а как он отреагирует на то запрет, который ему, значит, там все выписали и все остальное. И я от него услышал: ну, так Бог-то не запретил. Вот, Бог-то не лишил, сана-то не лишил. У меня даже в ролике это есть. Мне очень понравилась и вот эта реакция. Поэтому, дорогие мои, я еще раз, я могу, конечно, сказать, что если вы укрепленный в вере и вы не бешеный, то можете ехать туда и укреплять эту веру, которая там создала вот эту общину и вот этот дух, молиться. Но если вы больной, если вы бешеный и думаете, что туда приедете и без вот этой молитвы, которая осуществлялась отцом Аникием, без этого духа вас там кто-то лечит или каким-то образом освобождает, я вам скажу, что вряд ли. Вряд ли. Место само по себе никогда не лечит. Там действительно должны быть святые, которые все это осуществляют. Там должен быть дух. Я думаю, что вернется когда-то вот слава отца Ионикии туда, и будет он канонизирован, и будет там святость. Но сейчас-то тогда надо и жить вот с этим пониманием, что он теперь святой, что он теперь на небесах, что он это место попекает. Возможно, он может и отмаливать, если к нему обращаешься. Но как? Не он же. Не он же гонит бесов из этого человека. Ни один священник ни одного бесенка выгнать не может. Потому что они невидимые. И
Дух Святой их гонит, священнический дух, Бог гонит этих бесов. Вот так к этому нужно относиться. И если вы действительно хотите ускорить вот, канонизацию отца Ионики, то начните ее. Есть община, она официальная община. Любая община, да вообще любой человек может объявить, что вот этот человек для нас святой. Мы ему молимся, чтобы он за нас помолился Богу. То есть вот так, чтобы он помог нам. Нарисуйте икону, напишите икону, вот, размножьте ее. Те службы, которые он предлагал, и молитвы, которые предлагал читать, размножайте. То есть святости, все святые канонизируются не сверху, а снизу. Они все сначала местно чтимые, святые. Тот же Сергий Родонежский. Сколько лет прошло до его канонизации, после того, как он ушел? А сколько Серафим Саровский? Тоже почти 100 лет прошло после его кончины, но там такое почитание местное появилось, там уже люди начали и молитвословы от него, и иконы его писать и так далее. Вот с этого начинается канонизация, а не с воспоминаний ваших. Вот я приехал, он улыбнулся. Да это любой священник должен делать. Он мне сказал добрые слова, да любой прихожанин это должен делать. А вот как он осуществлял вот эту отчитку, вот как бесы слушались этих молитв и как эти люди спасались, а по моим подсчетам, там около 2 миллионов человек перебивало за его время. И, естественно, не все. Потому что, еще раз повторяю, огромное количество любопытных, огромное количество желающих покритиковать, там, ну, это уже другое. Но я думаю, 1100 маленечко освободились от этих бесов. Хотя бы на время. Кстати, это тоже вопрос. А если вы освободились во время его молитвы и служения, они в вас не могут вернуться? А почему он иногда много служений назначал, а не за один раз это все делал? Задайтесь этим вопросом. Поэтому я еще могу задавать вопрос. Там что, сейчас святые живут? Вы приедете и ничего плохого не получите от этих живущих. Вот. Поэтому я рекомендую тех, кто слабый, те, кто действительно больной. А еще раз повторяю, огромное количество было тех, кто ехал туда не по бешенству, а по медицинским, грубо говоря, показателям. Они бешеные от, давайте так, от больных умом отличаются. Я вам целую беседу на эту тему тоже, найдите ролик, посмотрите, сказал. И этих тоже был большой процент, потому что бросили их и психиатры, и лечебницы, и их везли, и думали, что в них бесы, и бесов надо гнать. Иногда им легче действительно становилось, но они не бешеные, у них больные головы, они иногда сами по себе больше святые, чем те, кто их привез, но у них голова больная, они не могут, значит, управлять самой, и у них это нарушено. Вот так. Поэтому, Михаил, не обижайся на меня, но если ты усомнился в моих словах, то и я тогда этим же тебе отвечаю, что Михаил, смотрите там, он не заменяет отца Ионикия, и никто там сейчас не заменяет, и я не вижу пока, кто это может сделать. На мой взгляд, пока епархия в руках этого епископа или митрополита, там не будет ничего. Не дадут они никому туда такому приехать и там обосноваться. Больше того, у меня большое сомнение, что выживет Чихачева как приход или еще что-то. То есть я так полагаю, что все делают для того, чтобы его забрать. И поэтому вот эти разговоры о жидовствующих, о политике какой-то, они могут просто специально размещаться где-то, чтобы после собрать вот то-то, то-то, то-то и прийти
даже в правоохранительные органы и сказать: смотрите, какой экстремизм. Видите, чему там научились. Вот там гнездо какое-то, и разорят в один мах. Приедут и разорят в один мах. Так что будьте внимательны. Любите Господа, почитайте святых Его, считайте отца Ионикия святым, раз уж вы до такой степени его любите. Ну и живите по-христиански, живите мирно, с радостью и любовью друг к другу. Аминь.